Здравствуйте, дорогие друзья! И, наконец, я добрался до обзора своего второго одноплатного компьютера на базе Orange Pi, на который я планирую в ходе этого обзора установить операционную систему и поднять второй сервер Domotix. Как я это все буду делать, я буду подробно описывать и рассказывать, таким образом, чтобы вы при желании смогли это все полностью повторить и получить у себя также полностью функциональную действующую версию системы альтернативного управления умным домом Domotix. Итак, начнем по порядку. Orange Pi — это один из вариантов одноплатных компьютеров. Чем-то он похож на уже обозреваемый мной Raspberry Pi. Ну, его одно, скажем так, сразу достоинство, которое бросается в глаза, он просто дешевле. Вот. При этом он, в общем-то, ничем не уступает той же малинке, по крайней мере, по своему аппаратному обеспечению. Он работает на базе процессора H5. У него гигабайт оперативной памяти, у него 3 USB порта, есть HDMI, сеть, Wi-Fi. В принципе, весь набор интерфейсов, который нужен для работы умного дома. Будем разбираться во всем по порядку. Здесь он запечатанный, антистатический пакет. Так, вот, собственно говоря, как он выглядит. Процессор H5, 4-ядерный. Оперативная память у него 2 чипа сверху по 512 гигабайт. Оперативная память, не знаю, не буду брать какого производства. Вот здесь у нас разъем питания имеется, HDMI порт. Это, по всей видимости, аудио разъем. Здесь 3 порта USB, Ethernet, GPIO. И это у нас похоже что-то, наверное, на инфракрасный, наверное, передатчик. Не знаю, не уверен. Честно говоря, я уже забыл сейчас его спецификации. Здесь у нас есть кнопка сброса и микро USB. Вроде как так, ничего не забыл. Ну ладно, сейчас будем разбираться во всем по порядку. Точно так же, как малинка, работает он при помощи microSD карты. Вот здесь находится картридер. Да, естественно, я не покупал его без ничего, просто плату. Я еще приобрел вот такой вот набор радиаторов, который я сейчас установлю. Охлаждение — это святое. И блок питания. Блок питания я взял. Он рассчитан на выход 5 вольт и 3 ампера мощный. Ну, в принципе, рассчитан как под Orange этот и рассчитан. И видите, у него вот такой вот круглый разъем. Если малинка питается, там все проще от микро USB, то здесь надо предусмотреть блок питания вот с таким круглым разъемом специально. Вот как-то так. Корпус я пока не покупал. Не знаю, пока не купил корпус, но в дальнейшем я подумаю, возможно, корпус и куплю. Почему я сразу не купил корпус? Возможно, я рассмотрю вариант покупки корпуса с возможностью установки экрана. Честно говоря, я еще не решил. Какой-то корпус я обязательно буду брать. Пока же вот весь комплект, который я купил, все мне вместе обошлось, если не ошибаюсь, в районе $25. Где-то так вот. Ссылки будут внизу под описанием видео. Там будут именно на те... Вот все эти вот предметы, именно на те товары, которые я купил. Покупал я это в магазине Banggood. Вот почему Banggood, в Gearbest, к сожалению, такой модели не было. Потому что все-таки я бы, наверное, купил там, если бы там было. Но там, к сожалению, не было. Это не реклама магазина. Ну, просто как-то так сложилось, что там мне покупать доводится чаще и комфортнее. Давайте посмотрим, что у нас с радиаторами. Радиатора у нас 3. Вот один большой рассчитан на установку на процессор, 2 маленьких для памяти, но при этом они какие-то, скажем так, вот. Видите, всю площадь памяти они не покрывают. Ну, хоть как-то, не знаю. Вот. По процессору четкое совпадение, по памяти они какие-то маленькие. Ну, наклеим, что есть. В любом случае уже будет с этими радиаторами будет гораздо легче. Так, здесь что-то вроде
скотча двухстороннего теплопроводящего. Главное тут точно попасть. Есть. Так, здесь то же самое. Снимаем защитную вот эту вот бумажку. Остается у нас клейкая основа. Вот так. И третье вот так. Радиаторы обязательно покупайте, без радиаторов не ставьте. Нагревается железяка, она хоть и маленькая, да удаленькая. И греется она, дай боже. И без радиаторов будет плохо. Чтобы вы смогли понять приблизительный размер, я сейчас могу, конечно, замерить, но вот в масштабе, как говорится, со спичечным коробком. То есть компьютер совершенно как бы небольшой. Сейчас я возьму штангенциркуль, свои точные размеры вам скажу, чтобы вы понимали. Так, у нас габариты вот 90 миллиметров на, так видно, 57, практически 58 миллиметров. Так, ну давайте приступим теперь к процессу его, как говорится, заливки этой машинки. Я подготовил для него microSD карточку. В принципе, по объему меня спрашивали еще по малинке, какой объем карточки. Достаточный, ну, 8 гигабайт. 4 советовать не буду, где-то 8 уже вполне достаточно. Слишком большую microSD карточку не покупайте для него. Почему? Потому что карточек нужно всегда иметь как минимум 2, а лучше 3. Потому что если что-то случается, всегда должен быть бэкап. Для бэкапа я использую программку AirDisk, называется. В принципе, любая подойдет программа для копирования данных, которая копирует в виде образа полностью диска, включая его разбивку, файловую систему, там, партиции и прочее. То есть какая программа вам понравится, такую берите, но ни в коем случае не копируйте его там как-то в виде файлов, там просто опять нет. Именно программа, которая копирует целиком образ диска. А программа, которая копирует целиком образ диска, она и развернуть может его только на диск точно такого же объема. То есть если вы сюда всунете карточку на 128 гигабайт, то вам вторую надо тоже иметь на 128 гигабайт, что в общем-то накладно и не нужно. 8, там 16 гигабайт потолок. Я допустил определенную ошибку в том, что я на малинку поставил 32 гига карточку. Ну, уже я с этим живу, я взял себе еще 2 32-гиговых карточки. И я скажу, что за период использования неоднократно приходилось, особенно после обновлений, накатывать на другую карточку бэкап, разворачивать и ставить обратно. Бэкапы как можно чаще, только у вас стабильная сборка, какой-то обновился там сценарий особенно сложный, добавилось какое-то устройство, не ленитесь, включите на 5 минут ваш мини-комп, достаньте с него карточку и снимите полный бэкап системы, пусть он у вас будет. Помогает это железно, без бэкапа даже не пытайтесь. Поэтому если вы берете вот такой мини-комп для того, чтобы серьезно с ним работать, карточку берите минимум 2 сразу. Систему поставили, бэкап сняли. Домотикс поставили, бэкап сняли. Пусть будут все бэкапы, вам не придется потом тратить кучу времени. Что-то пойдет не так, откатились до последней стабильной точки и работаете спокойно дальше. Бэкапы наши, все, я только за бэкапы, поэтому крайне рекомендую. 8-16 гигабайт, минимум 2, а лучше 3. Сняли, забэкапировались, окей, спокойно работаем дальше. Все, небольшой такой пистон я рассказал, как говорится, про бэкапы. Теперь поедем уже дальше по установке операционной системы. Итак, для того, чтобы нам установить операционную систему, нам необходимо перейти на страницу дистрибутивов для Orange Pi, выбрать конкретно нашу модель, в моем случае Orange Pi PC2, и скачать дистрибутив. Я остановлюсь на Debian. Здесь есть два варианта: Debian Server и Debian Desktop. В принципе, большого значения не имеет. Debian Desktop имеет еще такой вот рабочий стол. Он немножко больше занимает эта инсталляция. Я остановлюсь на нем. Возможно, что-то я еще захочу там поиграться в таком режиме. Но суть не важна, можете взять Debian Server. Заходим его на облако и качаем дистрибутив. Дистрибутив занимает примерно 640 мегабайт. Вот наш скачанный дистрибутив. Это архив. В архиве находится файлик
собственно говоря, образ операционной системы, общий вес которой примерно 2,3 гигабайта. Вот. После того, как мы распаковали из скачанного архива этот образ, нам необходимо записать его на флешку. Записать не просто так, а при помощи специального программного обеспечения. Для этой цели, например, подойдет Win32 Disk Imager. Все ссылки на скачивание этих программ я буду добавлять в описании под моим видео. Итак, здесь мы выбираем наш дистрибутив. Вот он. Здесь мы выбираем диск с флешкой, установленный в картридер, и нажимаем запись. Да. Пошла наша запись. Теперь мы сидим, ждем, пока развернется, вернее, образ операционной системы. Все, дождались, запись успешна. Теперь мы можем доставать нашу флешку и устанавливать ее в наш мини-комп Orange Pi, после чего включаем питание компа. После этого заходим на страницу списка DHCP клиентов нашего маршрутизатора и ищем Orange Pi. Вот он. Адрес у него 192.168.0.114. Запускаем SSH клиент, например, PATI, вводим адрес 192.168.0.114, протокол SSH, порт 22. И заходим на него. Так, здесь есть парочка интересных моментов. Первый момент. Логин и пароль доступа в систему. Root Orange Pi, но на Debian SSH доступ для рута по умолчанию закрыт. И надо знать, что здесь уже заведен один пользователь в систему, который также называется Orange Pi. Поэтому заходим под ним. Пароль такой же. И мы зашли в систему. Ну, что здесь нужно с чего начать? Начнем немножко с параноидальных настроек. Меняем пароль на свой. Команда passwd. Вводим текущий пароль Orange Pi. И вводим новый пароль, который будет для пользователя Orange Pi. Еще раз. Есть. Теперь поменяем пароль для рута. Для этого переходим в режим рута. Вводим стандартный пароль Orange Pi. Все, мы получили рута. Здесь точно так же меняем пароль. Вводим сразу уже новый пароль. Все. Пароли для рута и для Orange Pi у нас сменены. Пользователь Orange Pi уже входит в группу sudo, поэтому, в общем-то, здесь ничего добавлять не надо. Так, выходим из рута и дальше все действия будем делать из-под пользователя Orange Pi. Так, что нам нужно сделать? В первую очередь нам нужно присвоить статический IP-адрес нашей апельсинки. Вот, поэтому редактируем файлик интерфейс, который находится в папочке etc network. Вот, и здесь нам нужно добавить наш статический IP-адрес. Вот, основной сетевой интерфейс. Значит, здесь разрешение allow hotplug, init static. Вот наш адрес, который будет у нашей апельсинки, маска под сети и адрес шлюза. Ctrl-X. Сохраняем изменения. Да. Так. Нет доступа. Сейчас. Ага. Здесь один есть момент. Это все надо делать из-под рута. То есть надо команду sudo, которую я забыл ввести. Да, видите, я просто ввел nano. Здесь надо сделать немножко по-другому. Вот так. Sudo. Вводим еще раз наш пароль пользователя Orange Pi. Вот. А теперь у нас все получится. Вот. Не забываем все делать через sudo. Вот у нас 98. Все есть. Теперь выходим. Да. Все, теперь все разрешило. Теперь давайте сделаем restart, также из-под sudo, reboot, и перезагрузим нашу малинку уже под статическим IP-адресом.
Так, есть, перегрузилось буквально 2 минуты. Вот у нас, видите, сверху уже адрес наш статический 0.98. Заходим под нашим пользователем OrangePI. Так, вводим пароль. Есть. Так, давайте будем проводить дальше наши настройки. Давайте сразу, чтобы не забыть, видите, у нас дата 1 января 2016 года. Давайте поменяем временную зону и установим сервер обновления времени. Начнем давайте с установки временной зоны. Один раз надо ввести опять же тот же пароль. Вот, выбираем нашу временную зону. Так, в моем случае это будет Киев. Все, но время у нас все равно неправильное, поэтому было бы неплохо установить службу NTP для того, чтобы обновлять время. Начнем с установки нужных пакетов. Вот, apt-get install называется NTP date. Вот, сейчас у нас установится. Я вот эти вот процессы закачки снимать не буду, после установки продолжу. Так, буквально пару минут установились у нас нужные пакеты. Теперь давайте отконфигурируем сервера наши. Список серверов находится в файлике etc ntp config. Вот, у нас здесь есть сервера по умолчанию. Ctrl-K удалить. И сейчас сюда добавим сервера локальные. Вот, список серверов для своей зоны вы можете найти в сети. Так, сохраняем файл. И теперь нам надо проверить, как оно все работает. Выполняем команду. Так, 20 августа 18:09. Окей, и теперь давайте синхронизируемся с этим сервером. Для чего выполняем следующую команду. Вот, ntp date -bs. Все, теперь у нас время идет точно. Можно проверить. Видите, все, 2017 год. Все нормально, время у нас совершенно точно. И можем приступать к следующему шагу, приближающего нас к установке сервера Domotics. А именно, это закачка и установка обновлений для всех пакетов, установленных в нашей системе. И вводим сначала закачку всех архивов. Командой apt-get update. Все. Пока обновляются пакеты, я сделаю паузу. Тут буквально пара минут. Так, ой. И теперь у нас вместо update пишем upgrade. Все. Так, yes. Ну, пусть себе обновляется. Я пока опять сделаю паузу. Это занимает несколько больше времени, но все равно довольно немного времени, около 5, наверное, 7 минут. Все пакеты обновлены, и наконец мы приступаем к установке Domotics. Идем по легкому пути при помощи одной команды. Ставим и опять некоторое время ожидания. После того, как оно проверило все необходимые пакеты, у нас запускается мастер установки, вот, в котором, в принципе, здесь все можно по умолчанию. Порт 8080, HTTPS 443, домашняя папка, да. И теперь все у нас быстренько побежало. И все готово. Вот у нас адрес, по которому у нас сервер Domotics. И теперь проверяем. Вот, пожалуйста, это у нас версия, стабильная версия.
Domotics уже доступна. Давайте проверим, умеет ли стабильная версия уже сейчас работать с устройствами Xiaomi. Проверяем. Да, прекрасно. И Gateway есть, и Light LED. Все уже у нас есть. Так, Domotics у нас установлен. Мы можем приступать к его настройке, но перед тем, как это делать, я рекомендую сделать бэкап системы, для того, чтобы у вас была полностью настроена система с новеньким чистеньким Domotics. Мало ли, что вы там где наковыряете, чтобы всегда можно было откатиться к варианту, когда у вас вот красиво установленная система с Domotics. Что для этого нужно сделать? Ну, в первую очередь нам надо красиво остановить наш. Вот, и теперь пойти достать из него карточку с установленной системой и снять образ с этой карточки, с диска. Ни в коем случае не переписывать, а именно создать образ. Я использую программу AirDrive, она работает проверенно, ее можно найти на торрентах, достаточно даже Portable версии. Так, сейчас нам надо выбрать диск. Вот у нас обновилась вот наша карточка памяти. Далее здесь мы выбираем, куда копировать. Здесь называем как-то наш файлик, например, называем Debian Domotics DOM. Вот так. Далее, далее, далее и начать. И ждем, пока у нас будет скопирован полностью наша вся флешка. Ну, как видите, это около 1 минуты. Вот около 1 минуты. Образ создан успешно. Теперь нам не страшны никакие, как говорится, бури и преграды. И можем ставить карточку назад. И давайте проверим немножко, как у нас работает наш свежеустановленный Domotics. Все, загрузился. Вот он, наш чистенький новенький Domotics. Давайте попробуем сюда что-нибудь добавить такое по-быстренькому. Например, лампа E-Light. Здесь таких и назовем. E-Light достаточно. Ой, так, я правильно назвал. 2E. E-Light. Так. Добавили лампы, все, достаточно здесь одного устройства, потом они должны подтянуться сами. Оп, сразу все подтянулись, видите? 4 лампы E-Light у меня все здесь и появились. Ну, в принципе, все, готовая полностью система. Вот, по настройкам этой системы, по добавлению шлюза я уже рассказывал в обзоре про малинку Raspbian Pi. Вот, здесь все точно так же. Вот, на этот Domotics 2 я планирую добавить свой второй круглый шлюз. Ну, для того, чтобы, скажем так, зонировать действие, по квартире зонировать все датчики, которые у меня есть, и использовать их в сценариях, продвинутых сценариях Domotics. И в качестве небольшого бонус-пака я установлю серверную часть системы Imperia Home. Это позволит вам с вашего мобильного устройства, со смартфона там, или с планшета управлять Domotics. Это, на мой взгляд, наиболее удобная программа. Начинаем с того, что мы сейчас удаляем пакет Node, пароль под рута. Есть. Дальше ставим новую версию. Эти все команды описаны в Domotics Wiki, и я, в принципе, кину ссылочку на эту статью. Там, в общем-то, все пошагово расписано, но для того, чтобы было как-то более наглядно, я вот под видео сделаю все шаги, описанные в этой статье, и настрою мобильный клиент Imperia Home. Так, следующий шаг. Node.js устанавливаем. Здесь, в принципе, все недолго. Каждая команда отрабатывается, в зависимости от скорости интернета, буквально там 3-4 минуты. Дальше ставим npm пакет.
И теперь нам нужно проверить установленные версии. Проверяем версию Node. Должна быть не менее чем 4.4. Здесь у нас 4.8, то есть более чем достаточно. И аналогично проверяем версию NPM. Должна быть версия выше, чем 2.2. 2.15. Прекрасно. Теперь можно приступать к закачке программы нашей. Через Wicket мы ее качаем. Есть. И надо добавить нас еще одну строчку в конфигурационный файл. Запускаем редактор Nano и файлик etc apt source list. Вот, сюда нам надо добавить одну строчку, которую мы тоже берем из нашего вики мануала. И Ctrl-X. Сохраняем. Да. Так, готово. Здесь нам предлагается снова обновить пакеты. Ну, давайте, в принципе, хоть мы их и обновляли. Пусть пробежится быстренько проверка всех обновлений. И после этого можно ставить серверную часть MyDom at Home, с которой будет работать мобильный клиент Imperii Home. Вот, готово. И можем заглянуть в файл настроек, который у нас находится по пути, вот такому вот пути. Вот, что у нас здесь есть полезного? Здесь у нас есть адрес Domotic сервера, так как оно находится все на одной железяке, поэтому можно 127.0.0.1. Вот, в принципе, если у вас такая ситуация, что находится вот эта серверная часть на одной железке, а Domotic на другой, то здесь можем поменять адрес, поменять порт по необходимости. И здесь у нас 3002, это порт самого MyDom at Home, вот этой вот части. Passcode мы можем ввести пароль, если мы хотим защитить доступ к этой системе. Вот. Я, в принципе, здесь ничего не меняю, оставляю по умолчанию. И вот как у нас выглядит, собственно говоря, наша вот страничка. Вот зашел по адресу 3002. Вот все у нас здесь, в принципе, работает. Можем попробовать установить. Так, девайсы. Так, у нас здесь Domotic ничего не отправил данных. Давайте попробуем изменить в конфигурационном файле 127.0.0.1 на Domotic. Возвращаемся в консоль. И здесь давайте поменяем с localhost на внешний. Возможно, у нас где-то вот из-за этого оно не хочет. Давайте все же попробуем достроить. 192, 168, 098. Сохраняем. Yes. Обязательно делаем перезагрузку. Перегрузить наш сервис. Готово. Проверяем. Проверяем теперь. Переходим на вкладочку Devices. Все, у нас девайсы вывалились. Теперь осталось дело только за настройкой мобильного клиента. Приступаем к подключению второго уже у меня. Здесь у меня мой первый Imperii Home клиент, который стоит на малинке. И сейчас я попробую добавить еще один клиент, который у меня теперь на апельсинке. Здесь мы вводим адрес http. Так, двоеточие. Раз. 192. 160.
098, порт 3002. Так, пробуем. Найдена система. Так, ага. Здесь, ну, найдена система, в принципе, нормально уже все. У меня оно не хочет добавлять по той простой причине, что у меня уже такая система есть. В принципе, можно будет попробовать. Я сейчас установлю склонировать приложение и попробовать сделать то же самое. Вот, я сейчас сделаю клон приложения. Вот только надо найти. Так, иконка добавлена. К сожалению, оно не может в одном приложении две одинаковые системы добавить. Ну, давайте попробуем. Так, да. Так, моя система. Добавить систему. Стандартная. И снова вводим HTTP. 192 168 098 3002. Найдена система. Все готово. Вот у меня еще одна система установлена. Вот парочка ламп, которые я добавил, уже есть в системе. Ну, все работает, как вы видите, ничего сложного в установке мобильного клиента нет. Для того, чтобы подключаться к нему через, ну, находясь в любой точке мира, вам нужно уже продумать, например, OpenVPN сервер. У меня сейчас такой сервер крутится на малинке, но вообще многие маршрутизаторы умеют тоже поднимать у себя вот этот OpenVPN сервер. На этом все. Цель, поставленная мною, достигнута. Поднята операционная система на компьютере Orange Pi PC2. Вот, домотикс установился без проблем. Без проблем установилась серверная часть для управления с мобильного телефона Imperia Home. Вот, ну, в дальнейшем, в принципе, все действия полностью аналогичны, ну, как для любой системы домотикс, вопросов нет. Вот. В дальнейшем в планах у меня переход на малинке на тоже стабильную версию, так как там установлена бета-версия. Бета-версия меня, честно говоря, раздражает. Практически каждый день выходит какое-то обновление, и это немножко меня бесит. Так как стабильная версия уже, как мы убедились, тоже есть поддержка шлюзов Xiaomi, я думаю переходить на нее. Вот. На этом, в принципе, все. Если у вас будут возникать вопросы, пожалуйста, пишите их в комментариях к этому видео. Надеюсь, видео вам понравилось. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Дальше будет, надеюсь, еще интереснее. До свидания.